Good evening, ladies and gentlemen. First of all, apologies for our delay. Our discussions with the JCCC were delayed. They continued until later, as we have foreseen, and I will brief you later on the outcomes of that. Let me begin with the OSCE Special Monitoring Mission has been created in Ukraine by a decision of 57 participating states in March last year. Дорогие дамы и господа, я очень рад вас здесь сегодня видеть и приветствовать. Большое спасибо, что дождались нас. Наша встреча с представителями координационного центра затянулась и заняла очень много времени. И мы хотели бы рассказать и сделать заявление по поводу этой встречи. The OSCE mission monitoring, the OSCE monitoring mission to Ukraine has two main tasks. One is to establish facts on the ground and to report these, and secondly, to establish a dialogue on the ground. Одна из основных задач миссии ОБСЕ, мониторинговой миссии ОБСЕ, это наблюдать за ситуацией и мониторить ее на местах. The mission will employ and has planned to deploy 500 monitors to 10 field locations across Ukraine. Миссия планирует, и сейчас уже находится много наблюдателей, и миссия планирует расширяться до 500 человек и будет находиться в 10 местах по Украине. 350 of which will be deployed to the eastern two oblasts of Donetsk and Luhansk region. 350 из них будут находиться в восточной части Украины и непосредственно в Луганской и Донецкой области. 5 months ago, parties and all sides have agreed to stop and have agreed for a ceasefire and to stop all attacking moves across the line of contact. 5 месяцев назад все стороны договорились о необходимости прекращения огня и договорились о том, что будут прекращены боевые действия на всей линии соприкосновения. On the 12th of February, the same sides have agreed to enforce a ceasefire on the 15th of February at midnight. 12 февраля все те же стороны договорились об имплементации и о том, что необходимо вести полное прекращение огня с полночи 15 февраля. This ceasefire should not be partial, it should not be half-hearted, it should not be conditioned, but it should be fully and comprehensively, as the Minsk document said. Как говорит Минский документ, договоренности, которые были достигнуты в Минске, что это прекращение огня не должно быть частичным, а оно должно быть полным, безоговорочным. Violations of this ceasefire directly jeopardize the agreements reached in September last year and then in the package last Thursday, again by the same sides in Minsk. Нарушение этих договоренностей, оно напрямую попадает, то есть факт, извините, нарушение этих договоренностей, оно подвергает опасности имплементацию этих договоренностей. The sides have agreed in Minsk that the OSCE should monitor the implementation of the package agreed on Thursday in Minsk, and the OSCE has agreed to do so. Стороны договорились, что ОБСЕ необходимо мониторить и проверять прекращение огня. И ОБСЕ, миссия ОБСЕ также согласилась, приняла это соглашение. The SMM will continue to do so. The SMM stands ready to fully engage to support the implementation of the Minsk package. И специальная мониторинговая миссия, она будет продолжать объективно и беспристрастно выполнять эти договоренности. And will contribute with objective and verifiable information to the supporting of these arrangements made last September and now last Thursday in Minsk again. И будет делать все возможное, чтобы эти договоренности выполнялись, которые были приняты в сентябре и потом в феврале. This late afternoon and evening, I have met with the Ukrainian and Russian General Rozmazin, Lentsov and Vyzhatnikov. Сегодня вечером и в обед я встречался с украинскими и российскими генералами Розмазин, Ленцов и Вязников. At their temporary headquarters in Solidar. В их временном штабе, который находится в Солидаре.
I very much hope that the heads of the JCCC will control the implementation of these agreements. Я очень надеюсь, что представители этого координационного центра они будут совместно контролировать выполнение этой договоренности о прекращении огня. And will control a ceasefire accordingly. И будут контролировать и соответственно будут контролировать прекращение огня. Ukraine and the Russian Federation are two of the 57 participating states who have sent the OSCE special monitoring mission to Ukraine to monitor the security situation on the ground. Украина и Россия, они находятся среди 57 стран, которые принимают участие в ОБСЕ, и специальная мониторинговая миссия находится здесь специально для того, чтобы мониторить ситуацию. And I'm determined that with the support of these two participating states, but all other 56 participating states, we can make a difference. Здесь находимся для того, чтобы, да, мы имеем мандат не только от этих двух стран, но и от всех остальных участниц ОБСЕ. Tomorrow I intend to visit Debaltseve. Завтра я намереваюсь посетить Дебальцево. There has been many rumors and reports of alleged shelling and incidents in that town. Было очень много слухов и информации о том, что происходит в Дебальцево. The OSCE Special Monitoring Mission is instructed to go and visit Debaltseve as soon as that is possible and as soon as security allows it. Специальная мониторинговая миссия намеревается посетить Дебальцево, как только это будет разрешено. The JCCC, that this ceasefire is being put in place and so that we can go into the area of conflict and in particular tomorrow to Debaltseve to monitor the situation on the ground. И я надеюсь, что после нашего моего общения с представителями российских и украинских генералитетов они обеспечат прекращение огня и мы сможем завтра попасть в Дебальцево. The conflict has dragged on too long, too many innocent civilians have died. Конфликт продолжается уже слишком долго и очень много мирного населения уже погибло. And I call upon the sides for now to halt the fire and to allow the civilians to have a period of tranquility and for the mission to be able to do its job. И я призываю всех сторон прекратить огонь для того, чтобы местное население могло либо выехать, и также чтобы миссия могла выполнять свою работу. We will be departing early tomorrow morning back to the Russian Federation and Ukrainian generals. Мы завтра рано утром будем вновь встречаться с представителями российскими и украинскими генералами. Who hopefully will use the time until then to control the implementation of the ceasefire all along the contact line, but in particular in the area of Debaltseve. Которые мы надеемся к завтрашнему утру сделать все возможное, чтобы прекратить огонь по всей территории, по всей линии соприкосновения и непосредственно на территории возле Дебальцево. And I hope that tomorrow at the same time I can report to you of our findings that we made in Debaltseve on our patrol there. И я надеюсь, что завтра примерно в это же время я смогу рассказать вам о том, что мы увидим в Дебальцево. Thank you very much. Большое вам спасибо.